Офигеть, ветер. Сейчас ветер, короче, очень большой. Блин, тут на камере не видно. Но если бы вы тут были, вы бы просто возмутились. Ветер, офигеть. Офигеть просто. Ладно, сейчас я иду домой. И... Ну, короче, ладно, всем удачи. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, подписывайтесь. Нажимайте на колокольчик. Всем удачи, всем пока.